Я Николай Казаков, и это установка руля на ZX6R 2009 года. Для стандбайка отлично подходит алюминиевый фатбар LSL с геометрией X2.0. Вместе с рулем будут установлены мощные стойки LSL, усиленная траверса Stantex с полезными резьбовыми отверстиями, спортивные грипсы LSL и компактные грузики руля LSL Flat Caps. Машинка Stantex для легкого выжима сцепления одним пальцем. При замене траверса желательно вывесить вилку, чтобы она не заламывалась. Стойки руля удобно накинуть сейчас. Как видите, траверса легко надевается, если вилка не напряжена. Чтобы стойки не болтались, их лучше притянуть. Первой затягивается центральная гайка с усилием 78 ньютонометров. Болты хомутов затягиваются постепенно, по очереди, с одинаковым усилием. Далее накидывается руль, и по нему выравниваются стойки. Руль легко отцентровать по маркировкам. Наклон на стандбайках, как правило, задается немного вперед. После того, как руль выставлен, он фиксируется в стойках. Далее стойки окончательно притягиваются к траверсе. Грипсы легко надеть, предварительно смочив водой. На руле грипсы фиксируются проволокой. Это надежное и проверенное решение. Грузики Flat Caps крепко фиксируются и не выламываются при падениях, благодаря компактной форме. Машинку Stantex лучше подключать во второе положение, для легкого выжима одним пальцем. Большой регулировочный болт позволяет настроить свободный ход даже в перчатках. Руль LSL X2.0 разрабатывался для дорожного мотоцикла под пульты, поэтому имеет достаточно места для настройки и размещения дублера. На ручке газа есть бортики, которые необходимо срезать, чтобы надеть грипсу. Отверстие в руле под фиксатор легко просверлить с помощью специнструмента LSL. Полированная часть руля смазывается, чтобы трубка газа на ней свободно вращалась. Грипсу проще надеть на установленную машинку.
Чтобы хватило длины провода правого пульта, необходимо поднять короб воздушного фильтра и протянуть его через хомут и остальную проводку. Здесь же можно отключить левый пульт, если он не используется. Как видите, длина провода избыточная, и его можно проложить под траверсой. Для крепления пульта необходимо просверлить отверстие под фиксатор аналогично ручке газа. Данная модель мотоцикла хороша тем, что длины тросов и проводов хватает даже для руля. Стандартный тормозной шланг короткий. Его замену с использованием вакуумного инструмента смотрите в отдельном видео. Это была установка руля на ZX6R. Подписывайтесь на канал и следите за подготовкой этого мотоцикла к стандрайдингу.